Проведение аускультации у детей. Встаем с правой стороны от ребенка и начинаем проводить аускультацию в симметричных участках спереди. Сначала выслушиваем верхние границы в области верхушек легких, это в надключичных областях. Далее по среднеключичным линиям мы проводим аускультацию в области второго межреберья, справа и слева, далее в области третьего межреберья справа и слева, в области четвертого межреберья справа, в области пятого межреберья справа и в области шестого межреберья справа. Далее мы проводим аускультацию по среднеподмышечным линиям. Это на уровне шестого межреберья справа и слева, и в области седьмого межреберья справа и слева. Далее мы проводим аускультацию в симметричных областях сзади. Сначала аускультируем надлопаточные области справа и слева. Далее по паравертебральным линиям в межлопаточной области, сначала на уровне третьего межреберья слева и справа, далее на уровне пятого межреберья слева и справа. Дальше выслушиваем подлопаточные области по лопаточным линиям, это в области седьмого и восьмого межреберья слева и справа. Далее проводим свободную аускультацию вне классических точек аускультации для более четкой картины. Далее даем характеристику. Далее подсчитываем частоту дыхания в минуту, устанавливаем фонендоскоп в область дыхательных шумов, либо же по экскурсии грудной клетки подсчитываем количество дыханий в минуту. Далее даем характеристику характеристику дыхания, выслушиваем шумы. Если шумов нет, пишем шумов нет или нет хрипов. Далее даем характеристику аускультативной картины. Если без патологии, то делаем заключение, что аускультативная картина здоровых легких.